Дорогие друзья, всем привет! Сейчас хочу с вами поделиться, такой проблемой, с которой периодически приходится сталкиваться. Это доделки, переделки, то, что не оговаривается изначально при выполнении работ, и потом нужно с этим как-то разбираться. С одной стороны, мы вроде как и не должны этого делать, с другой стороны, некрасиво бросать клиента. Вот. Хотелось бы узнать, как часто вам приходится сталкиваться с такой проблемой и как вы ее решаете. Ребят, поделитесь, было бы здорово узнать, как вы решаете подобного рода проблемы. Буду рад.